Всех приветствую, братва, с нами Golf 3 или же Venta. Сегодня мы займемся заменой стоек стабилизатора. Если вы будете менять сразу две, то в принципе и также если у вас есть яма, в принципе вам не обязательно поддомкрачивать, но также так будет все же удобней. Приступаем. Открутили, значит, колесо, поддомкратили автомобиль. Вот наша стойка стабилизатора. Итак, вот наша стойка стабилизатора. Берем ключик на 13 и откручиваем вот эту гайку. Ну, откручиваем полностью. Так, я понимаю. Нормально открутить гайку не получилось. Была полностью слизана резьба на стойке стабилизатора. В общем, гайку распилил на две части. Она выпала. И, в принципе, и с этой стороны открутил стойку стабилизатора от рычага. Далее вынимаем, поднимаем, скажем так, стабилизатор вверх. Так, как бы показать. Ага. И, в принципе, наши разбитые стойки стабилизатора легко вынимаются. Как с правой, так вот, в принципе, и с левой стороны. Все, демонтировали. Теперь зачищаем сам стабилизатор, чтобы не было грязи, пыли. И будем устанавливать новые стоечки стабилизатора. Итак, друзья, производим замену стоек стабилизатора. Вот их каталожный номер. То есть даже без снятия колеса все это вполне реально сделать. Стойку стабилизатора я прочистил, смазал, ну, либо мыльной водой, либо еще чем-то. Также открутил шайбу вместе с резиновой этой подушечкой. С какой стороны его вставлять вообще без разницы, он легко наживляется. Так вот наживили, приподнимаем сам стабилизатор, так как вторая сторона у нас открученная. Ну и вот снизу уже вставляем эту подушечку, плюс шайба и гайка. Вот стабилизатор новый установлен. Осталось только закрутить гаечка на 13. Показывал с этой стороны, так как здесь будет менее удобно, нежели здесь. Здесь я просто, так как я снимал рычаг, ну, нужно было сайлентблоки поменять, видео будет на канале. Здесь мне будет намного проще, так как доступ намного легче.